Мы сегодня утром проводили специальное освещание и делаем еще одну специальную программу для ветеранов, которые получили травмы. То есть инвалиды, которые люди потеряли там здоровье, там конечности и так дальше. То всем им предложена будет работа в подразделениях МВД. Это или в сервисных центрах МВД, или в непосредственной службе в Нацгвардии, или в полиции, там, где ну, есть такая возможность, там где скажем дежурные части, там где сервисные центры обслуживания людей, там где речь идет о мониторинге, мы всем ребятам предлагаем работу. Очень важный момент, чтобы каждый человек, который э, воюет за страну или терпит лишение за страну, понимал, что к нему э, будет правильно внимание не только во время когда он полностью полон сил, но и когда он э, получает или иные травмы. это очень важный момент и мы сегодня эту программу начинаем я думаю, что мы условия, и, которые предлагаем для работы, для людей, они будут публичны. Это тоже такая превенция уверенности. Есть вариант, когда вдруг он получит травму, есть такой вариант. И всегда государство рядом с ним. Это фундаментально, принципиально.